Слушай, Вик, может сходим куда-нибудь погулять или в кино, например? Прости, Макс, но после смерти Вани мне ничего не хочется. Ну ладно, не буду мешать. Блин, Максу тоже как-то плохо, все-таки Ваня его другом был. Ладно, схожу с ним погулять, может у него настроение поднимется. Макс что сам с собой разговаривает? Боже, этот Ваня все портит, нужно было не в озеро его тело выкинуть, а сжечь, ненавижу его. Что, не может быть, это Макс убил Ваню. Так это ты его убил, как ты мог, я тебя ненавижу. Вика, ты что послушивала, я все объясню. Не нужны мне твои объяснения, я тебя слышать не хочу, я ухожу. Вика, постой, прошу. Вика, не уходи, пожалуйста. Отвали, урод, хватит за мной бегать. Что, опять эта черная тварь? Вика, отойди от двери. Вика, да это я убил Ваню. Я просто очень тебя люблю. И я не мог смотреть, как он тебя целует, прости меня. Нет, ни за что не прощу. И я останусь только из-за того, что где-то там гуляет этот монстр. Уходи, видеть тебя не хочу. Дурацкий Ваня, все из-за тебя. Нет, я не могу жить с убийцей своего парня, я уйду отсюда, и все равно на этого монстра. Пойду хотя бы предложу ей план, как убить монстра. Вик, я хотел предложить. Вика, где ты, неужели ее похитил этот гадкий монстр? Это же тот дом, переночую здесь. А нет, что делать? Нет, нет, не подходи. Вика, бежим. Макс. Неужели это конец? Мы победили. Макс, спасибо, что спас меня. Но это не значит, что я тебя простила. Мне некуда идти, поэтому я буду жить с тобой. Я понимаю, что ты не простишь мне.